За более чем столетнюю историю мир двигателей внутреннего сгорания породил огромное количество типов, подтипов и классификаций. Порой даже не особо понятно, чем один двигатель отличается от другого. Но еще сильнее запутывает, когда в разных источниках один и тот же двигатель называют по-разному. В этом плане отличный пример – колоризаторный двигатель. В немецкой технической литературе они называются Glühkopfmotor, в английской Hot Bulb Engine, в итальянской Motore a testa calda, в российской нефтяной двигатель, а в американской просто дизель. Друзья, всем привет! Это 4-й специальный выпуск, и тема сегодняшнего видео – колоризаторный двигатель. Одной из главных проблем в изучении двигателей подобного типа является путаница в терминах. Возникла она в результате параллельного развития технологий в различных инженерных школах различных стран. История двигателей с самовоспламенением начинается с английского изобретателя Герберта Экройда Стюарта. В 1890 году он запатентовал первый работоспособный двигатель внутреннего сгорания, способный работать на керосине. В отличие от существовавших тогда газовых двигателей, двигатель Экройда Стюарта имел отдельную камеру сгорания – колоризатор. Отсюда и общее название этих двигателей – колоризаторные. Эту камеру нагревали до высокой температуры, после чего в нее впрыскивалось топливо, которое, попав на раскаленные стенки, испарялось и самовоспламенялось. Зажигание топлива от нагретых частей двигателя называется калильным зажиганием. Это явление описывается во многих современных учебниках по устройству двигателей внутреннего сгорания как крайне нежелательное, но колоризаторные двигатели строились именно на нем. Выходит, что по принципу поджигания топлива все колоризаторные двигатели калильные, но не все калильные двигатели колоризаторные. В современных калильных двигателях, применяемых, например, в авиамоделировании, для воспламенения топлива вместо колоризатора используют специальную свечу накаливания. Первые коммерчески успешные двигатели Экройда Стюарта производились компанией Richard Hornsby & Sons с 1892 года под названием Hornsby Ekroyd Patent Oil Engine. Словосочетание Oil Engine значило, что двигатели работают на нефтепродуктах. И здесь к ним приклеилось еще одно название – нефтяные двигатели. Справедливости ради стоит сказать, что несмотря на то, что двигатели проектировались для работы на керосине, они реально могли работать на любых нефтепродуктах, включая отработанные масла и сырую нефть. Двигатели Экройда позиционировались как стационарные и мобильные силовые установки для привода различного оборудования, и благодаря всеядности они быстро завоевали популярность. Работавший параллельно немецкий изобретатель Рудольф Дизель поставил перед собой более амбициозную задачу – создать двигатель, воспламенение топлива в котором происходит без какого-либо внешнего источника зажигания. Его эксперименты начались в 1893 году, но первый успешный пуск состоялся только в 1897. Пока Рудольф Дизель раскручивал свое изобретение, двигатели Экройда распространились по Европе и за океан и получили самые разные названия, но практически все они отражали его конструкцию – колоризаторный, либо принцип зажигания – калильный, либо и то и другое сразу. Например, английская Hot Bulb Engine, итальянская Motore a testa calda и немецкая Glühkopfmotor переводятся как двигатель с накаливаемой или нагреваемой головкой. Степень сжатия колоризаторных двигателей находится в диапазоне от 3 к 1 до 8 к 1. Подача топлива осуществляется простым механическим насосом при относительно низком давлении, не более 10 атмосфер. Для распыления топлива используется специальная форсунка с большими по современным меркам отверстиями. В колоризатор топливо подается в начале такта сжатия или даже в конце такта впуска. Это дает время для испарения и смешивания его с воздухом до момента воспламенения. Момент этот синхронизируется с подходом поршня к ВМТ. Скорость вращения коленчатого вала обычно от 100 до 400 оборотов в минуту. КПД таких двигателей не более 15%.
Среди многообразия терминов встречается и такое понятие, как полудизель. Насчет того, что это такое, в настоящий момент существует несколько теорий. По первой теории во всем виноваты французы, голландцы, шведы и даже лично Рудольф Дизель, которые придумали и распространили этот термин для того, чтобы отличать на рынке настоящие дизели от ненастоящих. И что в действительности никаких полудизелей не существует. Это все те же колоризаторные моторы с калийным зажиганием. Кстати, в зависимости от источников, виноватыми можно считать кого угодно. Там выбор большой. По второй версии, это доработанные колоризаторные двигатели с меньшей камерой сгорания, увеличенной степенью сжатия и более высоким давлением впрыска. Но тут можно рассудить так. Даже если степень сжатия выросла, но для самовоспламенения топлива все равно нужно предварительно нагревать камеру сгорания, то это все тот же колоризаторный двигатель. Возможно, с более высоким за счет увеличения степени сжатия КПД, но принципиально ничего не меняется. По третьей версии, это некие комбинированные двигатели, промежуточное звено между колоризаторными и дизельными, которые могут работать в любом режиме и на любом топливе. Но если дизельному двигателю для запуска нужно греть головку, то это колоризаторные моторы. А если колоризаторный мотор можно запустить без подогрева, то это уже чистый дизель. Какая теория больше похожа на правду, или, быть может, вы знаете, как все было на самом деле, пишите в комментариях. Немного слов и о дизелях. В них топливо воспламеняется исключительно от нагретого в результате сжатия внутри цилиндра воздухом. Этим они и отличаются от всех других двигателей. Спор здесь только об одном – кто на самом деле изобрел современную версию мотора. И даже если упомянуть всех причастных, все равно кто-то останется недоволен. В отличие от колоризаторных двигателей, которые сразу были хорошими и не менялись более 50 лет, дизельные постоянно совершенствовались. В основном развитие шло по пути увеличения степени сжатия и совершенствования систем топливоподачи. Изначально использовался пневматический впрыск, то есть топливо в цилиндр подавалось с помощью сжатого воздуха, получаемого от специального компрессора. В начале 20 века стали внедрять простые механические насосы. В середине 20-х годов Bosch изобрел свой топливный насос высокого давления, ввели стандартное дизельное топливо и начали активно развивать дизельное моторостроение. В 90-х к нам пришел Common Rail и самое точное дозирование, а затем и много-много электроники, благодаря чему КПД современных дизелей более 50%. На парижской выставке 1900 года двигатель Рудольфа Дизеля работал на арахисовом масле. Современные исследования направлены на получение топлива из различных растительных источников. Например, в Европе в биодизелях используют рапсовое масло, в США – соевое, в Юго-Восточной Азии – пальмовое. Также возможна работа двигателей на отработанных растительных маслах и маслах из водорослей. Но обычные дизели для этого не подходят, нужно вносить изменения в топливную аппаратуру. А колоризаторные подходят, главное вовремя вносить топливо в них. А на этом на сегодня все. Спасибо за просмотр. Всем счастья, радости, любви. Пока.